петь песню, которую, я думаю, слова все девушки точно знают. Катя Кравая. это не рюмка водки на столе. Вот. А если серьезно, то эту песню я бы хотел... Посмотрите на ее плакат. А если серьезно, эту песню я бы хотел посвятить одной юной особе, сидящей в этом зале. Это Оля Городокова сидит на... я спрошу тебя одна Ты улыбнешься и скажешь мне да И я с тобой. Ой, Ой, ты опять смеешься над моими вопросами. Просто интересно знать, насколько ты взрослая. Мы идем по городу, вокруг все любуются. Ну, таких, как мы, все обязательно судится. Я тебя спрошу, а ты со мной навсегда. Ты улыбнешься и скажешь мне да. Ты улыбнешься и скажешь мне да. Ты улыбнешься и скажешь мне да. Если ты скажешь да, то все вокруг не важно, все только для тебя. Для одной. Если ты скажешь да, поверь, я буду счастлив и прекрасней всех. окружение и меньше дистанция Мы с тобой танцуем, заплетаемся пальцами Музыка внезапно и коварно кончается Трудно говорить, но у меня получается Вот рука и сердце, и я жду твой ответ Ты улыбнешься и скажешь мне да Ты улыбнешься и скажешь мне да Ты улыбнешься и скажешь мне да если ты скажешь да, то все вокруг не важно, все только для тебя, для одной. Если ты скажешь да, поверь, я буду счастлив, ты прекрасней всех, и я с тобой. Ну, Сделай, что я знал. Сейчас вот э, тоже не менее популярная песня, я думаю, все ее знаете. В общем, материться, моя, материться разрешается. Понятно, что пятый канал, что шестой, такой же отстой. I wrote this tonight. С то и Саратов, то есть Волгоград Я крайне рад сегодня в вашем классном городе играть Я где только не был, но в самой красивой в мире Честное слово, суктую, у вас в Кирове У вас тут так красиво, море, мосты разводные мы В общем, теперь теперь мой самый любимый город

Смотрите ха ха ха, Смотрите и все как какая ментина Пойду в Москву Гелендвагена ха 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 Смотрите все какая ментина А завтра снова новый город У нас поезд, поезд утащит Продюсер нам сказал что Но он на, на матче Сейчас жутиши поселятся в лавешнике Параматчи еще не нахуй смотрят Не знали Кяща Ящикова Мы а на свадьбе мелкие а сколько кинезгопа Хозяин тачки смотрит на, на, на рельсо с попой Смотрите вот он уже на ресепшн Давайте топу ты куда ждешься, сколько? Как